Перш за все, я хотів би попросити Вашого дозволу відповідати російською мовою, щоб мене добре розуміли в Севастополі, в Криму і особливо в Росії, де є чимало моїх досить близьких знайомих, тому що я в тому числі хотів би звернутися до них. Як... Я хотів би виступити сьогодні як експерт, який брав участь в підготовці. Проведені и в подписании и и Черноморских угод, и Великой угоды, и Большого Украинско-Российского договора, и Закона об основах национальной безопасности. Поэтому первое, что я хотел бы акцентировать, возможно, здесь уже шла речь об этом. Как эксперт заявляю, что на сегодня есть все признаки с точки зрения международного права э, военной агрессии России против Украины. Не буду углубляться, если будут вопросы, я готов обстоятельно пояснить. Второе. Украина с 1994 года является членом такой программы НАТО, как партнерство ради мира. И Украина участвовала уже 20 лет во всех программах ООН, НАТО и ОБСЕ миротворческого характера. И даже сегодня украинские военнослужащие несут службу в миротворческих контингентах почти точно, ну где-то около 10 точек мира. Из этого следует, что сегодня Украина имеет не только международно-правовое право, но и моральное право обращаться к международным э, украинскую беспековых то есть э, международным международным структурам по вопросам безопасности от Совета Безопасности ООН, ОБСЕ, НАТО и другим для оказания помощи Украине не по протокольным процедурам, которые, как правило, длительные, как правило, имеют ну, сложную процедуру, типа НАТО 25 стран, это надо через парламенты. Мы сегодня, Украина, являемся жертвой, не хочется говорить это слово, но... Объектом нападения. Объектом Давайте агрессии. И у нас есть моральное право не только обращаться, но и требовать. И от Совета Безопасности ООН, и от НАТО, в рамках комитета Украина-НАТО, не протокольно, не по процедурам, которые отведены вообще, так сказать, в мирное время, просьбы требования вмешаться в ситуацию, поскольку мы сегодня есть объектом агрессии. Как вмешаться? Вот уточните, я сейчас скажу. Как? Ну, наверное, уже говорили, но я скажу, что сегодня, кроме всего, что происходит в Крыму, о чем очень многое известно, сегодня разведывательные самолеты А-50 работали на границе возле Луганска на территории своей российской, но на границе украинско-российской, ну зона их разведывательной деятельности визуальная там несколько десятков километров радиоэлектронная до несколько сот километров. Исходя из того, что происходит в Крыму и то, что делает сегодня э, ну разведывательная авиация вооруженных сил России и плюс к тому, что происходит в политическом смысле в Донецкой, Луганской и Харьковской, ну там других областях, то есть поддержка и раскручивание базы поддержки политической для агрессии, я могу предположить, не хочется, не хотелось бы на ночь говорить, но чисто профессиональная логика говорит о следующем. Если проводится разведка Самолетами военной разведки, топографии, радиоэлектроники. Любой вам военный, даже курсант третьего курса, скажет, что это готовится нечто. Для эрудиции это не делается. Тем более они понимают, что это контролируется украинской стороной. Более того скажу, это не только украинской стороной. Турция, как член НАТО, по обыкновенной военной ну, рутине, она, как и мы, как и Россия, мы контролируем все, что происходит вокруг нас. Я могу сказать абсолютно точно, причем гипотетически, но стопроцентно точно, что об этом известно Турции, поскольку через Черное море легко очень просматривается эта зона, о том, что НАТО об этом тоже знает. Таким образом, на сегодня мы имеем не только все признаки агрессии, а мы имеем все признаки, очень сложной, многоходовой политико войсковой операции, которая проводится Российской Федерации на Черноморском направлении, и я выскажу себе, ну, такую смелость высказать гипотезу в связи с чем, кроме всего того, что мы сегодня знаем, России очень нужен пояс безопасности на стыке с э, НАТО в зоне Черноморского Черного моря. Абхазия и Грузия, они сделали зону базирования. Сейчас идет укрепление в районе, Черного, в районе, Крыма. Следующее будет Приднестровье. Если мы мысленно глянем на карту, мы увидим, что образуется за пределами российской территории три очень мощных очага, точки, ну, назвать можно по-разному, то, что называется protection belt да, для России. И поэтому здесь можно сказать однозначно, что Россия это делает не для развлечения и не только для э, ну, там, запугивания, наращивания каких-то там политических дивидендов. Нет, это сложная, я ее уже назвал, эту операцию, как она называется, к ней еще, как правило, все военные это знают. Когда идет такая сложная операция, а она уже по всем признакам сложная, в ней был политический компонент вначале, потом был включен военный компонент. Но я еще добавлю, здесь тоже профессионалы знают, как правило, ее сопровождает скрытая часть операции. Это оперативно-агентурно-оперативная, оперативно-техническая, разведывательно-оперативная компонента. И не зря... Не зря еще раз подчеркиваю, в резолютивном документе Совета Федерации, я его слушал весь, в последних словах говорится не в Крым ввести войска, а в Украину, ну у них там на Украину. Это что значит, что военным, российским и всем компонентам, которые обеспечивают эту операцию, разрешено, обеспечивать эту операцию от Чернигова, от Прилук до Ялты, от Ужгорода до Луганска. И это надо учитывать всем и политическому и нашему нынешнему руководству, и профессионалам, и специалистам. Более того, в заключение вот в этой части я хотел бы сказать, когда такая операция начинается, она очень дорогостоящая. И дорогостоящая в смысле денег – и дорогостоящая в политическом, особенно в международном правовом смысле. Я уверен стопроцентно, что когда россияне готовили особенно, когда на заключительном этапе подходили к утверждению, а такие штуки без утверждения Совета Безопасности, хотя там президент Путин все решает, не происходят, я уверен, и это знаю достоверно, что военная юстиция, Давала заключение. Я думаю, что военные юристы, неизбежные международники, давали заключение, что нарушает Россия, проводя эту операцию. Неизбежно они должны были указать. Нарушается, мы уже здесь говорили многократно, меморандум Будапештский 1994 -го года, базовое соглашение, даже не Черноморского флота, большой договор. Я его парафировал со сковцом перед утверждением. На уст его знаю. Нарушается. С Ельциным в последний день, когда был тупик, удалось договориться о формуле, которая звучит так. Обе стороны уважают неприкосновенность границ между Украиной и Россией. Это все нарушено. То есть военное руководство, военная юстиция, докладывая а решение принимает только президент, как верховный главнокомандующий, все это должно было быть. Там так просто ничего не бывает. То есть из этого следует, во-первых, что, я думаю, операция где-то находится только в середине. Мы должны еще ждать, трудно предвидеть, до какой степени это будет развиваться, исходя из того, что ну, международное сообщество, структуры, по вопросам безопасности очень серьезно включились. Но мы знаем, что когда была грузинская кампания, Россия и ее руководство игнорировали все там и международные, и другие нормативные документы, и правила, и даже традиции. Поэтому на сегодня для нашего руководства и политического, и военного... Но перед ним стоит невероятно сложная задача. Вот Чтобы не спровоцировать, мы знаем, я заканчиваю, чтобы не спровоцировать, мы знаем, что в таких, сегодня уже звучало, судеты, как начиналась Первая там, мировая война, Грузия, кто первый выстрелил, на второй день уже все забывают. Уже забыли все, кто первый выстрелил, потому что с обеих сторон погибло много людей. А поскольку пропагандистская машина в России во много крат мощнее нашей украинской, уж не говоря о международных ее возможностях, поэтому я вижу, что на сегодня, кроме многих других еще обстоятельств, очень важным является то, чтобы не прозвучало первых два выстрела в котором погибнут или будут даже ранены с обеих сторон, России это дает потом основание, и дальше не хочу даже делать прогнозы. Я сейчас могу вам сказать буквально кратко эпизод, как сегодня захватывалась служба безопасности в Севастополе. И на вывешен там флаг Российской Федерации. Ну и вы знаете, наверное, уже звучало здесь, что командующий Берзовский, уже было, да, здесь, чтобы я не повторял, известно, да? Да, но ну, по сути его там под дулом автомата заставили это все сделать, ну неважно, в любом случае он изменил присяги, это вопрос для другой темы. Ну, что это значит? Это значит, что Россия мониторит очень серьезно все, что происходит в мире сейчас. Когда проводится такая операция, это десятикратно усиливается. Могу вам сказать, что и наша сегодняшняя передача мониторится и будет сегодня очень детально проанализировано мнение всех policy makers, historical persons там и так далее. Если бы еще передачу кто-то переводил на английский язык, уверяю вас, это было бы вот так. И поэтому нам нужно, я имею в виду Украине в целом, я не буду сейчас разделять, что нужно для военного руководства, политического, специальных служб. Сегодня очень сложная игра не допустить первых двух выстрелов и, с другой стороны, не, пустить, не допустить практически сдачи вооружен... Ну, военно-морских сил Украины в Крыму. По сути, вот сегодня командующий, слушайтесь то, что я говорю, командующий Южным военным округом России сидит сегодня в генеральном в штабе Черноморского флота, вызывает туда к себе, я не знаю, чего он пошел, командующего ВМС Украины, как они там с ним говорили, не знаю, и заставляют его написать заявление об отставке, ну и там все, что за этим следует. Игра пока не закончена. И поэтому, отвечая на ваш вопрос, что может сделать мировая... Если можно коротко. Да. Если коротко, очень просто. Знаете, я уже сказал, что международные протоколы и протоколы НАТО и так далее, они сложные. Но я подчеркиваю, и сегодня я знаю, уже было обращение. Вне пределов протокол и длинных процедур. Украина, кроме морального права и как активный участник миротворческих операций, я, например, я сейчас не являюсь ни государственным служащим, ни, ни в какой властной структуре не работаю уже многие годы. Как гражданин, я считаю, что сейчас можно инициировать настойчиво, кто это сделает, Украина, там, Польша, срочную сессию НАТО, комитет Украина-НАТО, который в рамках НАТО действует, для обсуждения этого вопроса. Это не значит, Какого что надо... Какого конкретного вопроса? Вот что вы хотите от них услышать? Еще одно заявление не или услышать? что? Здесь услышать мало. Дело в том, что Украина входит в целый ряд международных структур. Вот сейчас, например, наш фрегат Сагайдачный, он возвращается из патрулирования по программе НАТО. Он прошел Босфор и Дарданеллы. Кстати, вот решали ему идти куда? В Севастополь, где его сразу заберет, заберет Черноморский флот. Или пойти в Одессу. Украина участвует во многих сложных военных миротворческих операциях. И поэтому есть много разных способов. Я не хочу гипотезы высказывать, ну, чтобы не пугать, но как частное лицо скажу. Сегодня, например, в Украине находится 14 ядерных блоков атомных электростанций. Я не хочу ничего пугать никого. Но вот сегодня мы инициировали обращение к МАГАТЭ. Я уже говорил, вот сейчас вспомним вначале, что такую политика войсковую операцию сопровождает оперативная разведывательная технология. Кто и что придумает, это та невидимая часть, мы не знаем. МАГАТЭ, мы обращаемся, чернобыльский там у нас трагический опыт. У нас есть моральное право обратиться в МАГАТЭ, усилить охрану. У нас есть свои возможности, но мы сейчас находимся в таком положении. Мы не знаем, кто и чего сделает. Второе. Могут зайти, ну, у нас есть тоже участие, могут, например, мы можем попросить. Евгений, чтобы... вот, извините, что я вас перебью. Правильно ли я понимаю? Давайте что, вот просто прямо уже говорить. Вы требуете у НАТО ввести сюда войска под видом охраны? Не нет. что? Войска ввести... Ну, чтобы просто понять. Нет, нет. Чтобы понять, во-первых, ввести войска ⁇ это очень сложная процедура для, ну, даже миротворческая, для миротворческих целей. Совет Безопасности может быстро принять решение, но Россия, как постоянный член, заветирует его однолинейно. Да? Но поскольку ядерные объекты – это не военные объекты, но они несут в себе загрозу, угрозу для всей Европы, даже для мира, и мы просим помочь нам в охране, в охране этих сложнейших ядерных объектов. У нас газопровод, который кормит Европу газом. У нас сложнейший там аммиакопровод, который ну, невероятно опасный для целого региона страны. Мы имеем сегодня моральное право в быстром непротокольном решении не обязательно войска, боевые части. Те структуры, которые занимаются охраной, ведь ядерные объекты могут подвергаться атаке и с воздуха. То есть это могут быть не обязательно сухопутные, это могут быть ПЗРК и так далее. Я понимаю, но я это говорю уже как не должностное лицо, что по процедуре это все сложно. Но сегодня процедуры традиционные надо отставить в сторону, и Украина говорит и Европе, и НАТО, и Совету безопасности (СОС) "Аларм" это не рутинная ситуация. Muito bom.